На дворе 21 век. Почему никто так и не смог изобрести вечные пуанты? Почему мужчины в балете не танцуют на пальцах? Вот балерины прошлого никогда не топали. А сейчас не кардебалет, а стадо слонов на сцене. Есть ли разница, какого бренда пуанты? Они же, по идее, все должны быть одинаковыми. А откуда у балерин, кстати, деньги на такое количество обуви? Все эти вопросы мне периодически задают в комментариях к коротким видео, где так или иначе затрагивается тема балетной обуви. И кажется, это ярчайшее доказательство того, что до сих пор, как ни странно, пуанты и все, что с ними связано, окружены в лучшем случае ореолом загадочности, а в худшем – жутчайшими дремучими мифами. Сегодня мы поговорим о пуантах, об их эволюции, об их прошлом, настоящем и даже будущем. И я постараюсь ответить на все волнующие вас вопросы. Меня зовут Наталья, вы на канале Неприма, где я простым языком и с большой любовью рассказываю интересные истории из мира танца. Чтобы понять, почему сейчас дела обстоят именно так, сначала нам, конечно же, следует обратиться к прошлому и совершить небольшой экскурс в историю. Но не бойтесь, это не страшно и не больно. Точнее, больно, но только для артисток, которые первыми начинали вставать на пальцы. Вы наверняка знаете, что зародившийся в Италии балет как искусство сформировался в залах французских королевских дворцов. Система с первым сводом правил, как нужно и не нужно делать, возникла в эпоху первой суперзвезды мирового балета. Людовика XIV, короля солнца. Он очень любил танцевать и на спектакле с собственным участием смотрел не просто как на развлечение, а как на политический манифест, утверждающий божественное происхождение и превосходство монарха над подданными. Согласитесь, для таких целей не очень подходит безудержная пляска, импровизация. Нет, все должно быть упорядочено, красиво и четко. Так возникла необходимость в профессиональной школе и обученных, подготовленных артистах. В 1661 году Людовик подписал указ о создании Королевской академии танца, старейшей балетной школы мира. Она существует до сих пор, но немножко под другим названием. На придворных празднествах и в академиях в то время никто еще не танцевал на пальцах. Обувью для танца мужской и женской были туфли на каблуке. Постепенно каблук становился меньше, и в моду вошли мягкие балетки. Пуанты же появились только в веке XIX. Говоря об эпохе конца XVIII – начала XIX веков, важно осознавать, тот балет был достаточно далек от привычного нам. Лексика, то есть набор движений, была гораздо более скудной. Не потому, что люди были не слишком умны и креативны, чтобы создавать элементы посложнее. Конечно, нет. В те времена существовало огромнейшее количество ограничений. Нормы социокультурного, религиозного и этического плана, проистекающие из них особенности сценического костюма, который свободе движений не то что не способствовал, наоборот, ее сковывал. Просто напомню вам, что вплоть до экспериментов Дягилева и революции балерины императорских театров танцевали в туго затянутых корсетах. Как им это удавалось, у меня, честно говоря, до конца в голове не укладывается. Зато к 20-му столетию значительно укоротилась юбка. Технически танец смог стать намного более сложным, и пальцевая техника развивалась с невероятной скоростью. Да, в балете XVIII и начала XIX веков не было сложных вращений, больших прыжков, вообще движений ног, требующих значительной амплитуды. Однако хореографы и танцовщики уже задумывались, а что если подняться на очень высокие полупальцы? Удержусь ли я? Будет ли моя поза смотреться эффектнее? Делать только привычное скучно, поэтому поиски нового вполне естественны. Я не случайно сказала именно про удержание позы на пальцах. Поначалу на них, строго говоря, не танцевали, а скорее на долю секунды замирали, и даже это производило впечатление на зрителей. Но было не просто для артистки, ведь мягкая обувь не давала никакой опоры. Считается, что первой балериной, поднявшейся на пальцы, стала звезда романтической эпохи Мария Тальони. Но это не совсем верно. В действительности ее предшественницы и современницы тоже активно и не безуспешно пробовали подниматься на кончики пальцев. Однако отец Марии, хореограф Филиппо Тальони, ставя для своей дочери ту же сильфиду, сделал позицию на кончиках пальцев не проходной, встречающейся раз за спектакль, а основной для заглавной героини. Чтобы физически это было возможно осуществить, Тальони отец придумал, как укрепить носок туфельки. Мы не можем утверждать, что придумал единолично, без посторонней помощи. Ну и оснований
подозревать его в краже и присвоении изобретения тоже нет. Балеты о бесплотных духах и феях Марию прославили. Элевация и подъем на пальцы поначалу ассоциировались с ее именем. Критик Плещеев даже назвал Тальони царицей воздухоплавания. Мы подбираемся к животрепещущему вопросу, почему же мужчины не танцуют на пальцах. Вообще танцуют, но, как правило, в комических балетах вроде «Светлого ручья» или на японских «Гала-капустниках». Еще есть труппа балет Трокадеро Монте-Карло, где работают только мужчины, и исполняют они пародии на классические балеты. По факту такое травести-шоу, но с богатой историей. Балет Трокадеро существует уже 52 года. На всякий случай добавлю, что ничего не пропагандирую, просто рассказываю. Спектакли, безусловно, на любителя. Но нам в данном случае интересен сам факт того, что мужчины могут танцевать на пальцах и успешно этим занимаются. Однако традиционно в классическом танце пальцевую технику осваивают только женщины. Во всех хореографических училищах и академиях эти уроки посещают девочки. У мальчиков в то же время может быть окно в расписании или своя классика. Их не учат стоять на пальцах. Отсутствует необходимость, потому что в спектаклях таких мужских партий нет. Как же так вышло исторически? И виноваты ли тут, как подозревают некоторые комментаторы, женоненавистничество и садистские наклонности некоторых постановщиков мужчин? Вернемся в эпоху Тальони. Во всех видах искусства, от литературы до театра, тогда царил романтизм. Напомню, что это художественное направление, течение, где земное, обыденное, скучное противопоставляется чему-то таинственному, фантастическому и волшебному. Романтический герой ищущий, мятежный, нестандартный, неспособный ужиться среди так называемых филистеров, обычных людей, погрязших в своих мелких страстишках. Особую любовь творцы романтики питали к национальным легендам, преданиям, сказкам. Все эти хрупкие духи воздуха сильфы, мстительные мертвые невесты Велисы в Жизеле, девы-лебеди в Лебедином озере родом из европейского фольклора. В балете неземную сущность героини на фоне филистерской толпы как раз подчеркивали танцы на пальцах. Балерины будто парили над землей, их костюмы с воздушной пышной юбкой усиливали впечатление. Также активно использовались технические новшества. Танцовщицы на специальных приспособлениях пролетали над сценой или проваливались сквозь землю. В общем, делалось все, чтобы даже самый недогадливый зритель понял. Перед ним волшебные существа. Филиппо Тальони, создавший балет Сильфида для своей дочери Марии, поставил ее на пальцы не для того, чтобы помучить. Нет, вообще педагогом он был жестким. Класс, которым отец ежедневно муштровал Марию, далеко не из простых. Но благодаря выработанным навыкам и выносливости балерина сражала публику своей элевацией, прыжками и красотой поз. И пуанты тоже были инструментом, позволившим достичь задуманного хореографом образа. У мужских персонажей были другие задачи. Их хрупкость и невесомость подчеркивать никто не собирался. Наоборот, важен был контраст между балериной и более крепким партнером. При этом он не обязательно играл какого-то героя-силача. Нет, даже принц-мечтатель принадлежал к другой когорте персонажей. Он был всего лишь человеком. Так и повелось. Женщины активно осваивали пальцевую технику, которая, конечно же, с ростом интереса со стороны постановщиков и исполнительниц начала усложняться. А партнеры помогали балерине. Некоторые комбинации и отдельные элементы без устойчивой поддержки просто невозможны. Уже заканчивая монтировать видео, я случайно наткнулась на такую вот удивительную фотографию, которая, казалось бы, может разрушить любые теории. Хочется сказать: мужчина, выйдите и зайдите нормально. Почему вы стоите на пальцах? Что вообще происходит? Что с вами не так? Это реальный танцовщик Константин Богданов, чья карьера пришлась на первую половину XIX века. И да, он позирует фотографу на пальцах. Как так вышло? Думаю, что многим, если не всем балетным мужчинам, тоже хотелось испытать себя. Им было любопытно попробовать встать на пальцы и поделать какие-то элементы. Потому что это было новшество, что-то доселе невиданное, так что желание, в общем-то, логичное, очень понятное. Другой вопрос, что в мужских партиях этого не было, максимум высокие полупальцы.
Так что за кулисами ты можешь пробовать все, что твоей душе угодно, но когда выходишь на сцену, изволь соответствовать нашим романтическим канонам и нашим эстетическим представлениям. Посоветовавшись с профессионалом, который занимается историей балетного искусства, я пришла к выводу, что перед нами один из ранних примеров того, как человек пытался немножко повыпендриваться перед фотографом ради удачного снимка. Это звучит смешно, но это правда так. Это правда так. Танцовщик Константин Богданов просто пытался произвести впечатление на фотографа и, наверное, на потомков, которые увидят этот снимок, и хотел продемонстрировать свою удаль, свою силу, свое умение. Смотрите, я еще и не такое могу, я еще и на пальцах могу задержаться. Но мы не можем говорить, что это какая-то тенденция и что такое происходило часто. Нет, скорее это забавное, очень любопытное, но исключение из общего правила. На заре существования туфель с жестким носком большого разнообразия производителей не наблюдалось. Лучшие пуанты делали в Италии, и для ведущей балерины танцевать в отечественных считалось не камильфо. Процитирую критика Константина Скальковского. Туфли балерины совершают путешествия из Италии во все концы мира. Оказывается, что ни одна балерина из нашей балетной труппы ни за что не наденет доморощенных туфель, которые эти дамы с кислой миной презрительно отталкивают, называя лаптями. Славятся лишь итальянские туфли, изготовляемые в Милане. У них особые носки, и в них удобно делать пуанты, сказала мне одна из наших балерин. В русских туфлях танцуют лишь корифейки и балаганные примадонны, не имеющие средств даже на пару туфель. У русских туфель нет опоры, они для пуантов не годятся. Пути истории неисповедимы. Как ни странно, сейчас в итальянских туфлях в мире мало кто танцует, а вот российские считаются отличными. Самый известный производитель пуантов в России – компания Гришко, существующая с 1989 года. Их любят не только наши танцовщицы, но и многие иностранки. Не так давно я встречалась со своей бывшей студенткой из Московской государственной академии хореографии, японкой, и она жаловалась, что в Европе, где она работала, стало трудно доставать пуанты Гришко, и приходилось танцевать в гейнерах, а они гораздо менее удобные. Гейнер Minden – инновационный бренд. Их пуанты позиционируются как крепкие и долговечные. В этих туфлях можно танцевать значительно дольше, несколько месяцев. А еще они выдерживают стирку в стиральной машине. Ну ничего себе. Так что, неужели идеальные пуанты наконец изобретены? Многие артисты сознательно избегают гейнеров. А ученицам в школах и академиях зачастую даже запрещают покупать эти туфли. Потому что в них стопа не учится правильно функционировать, не вырабатывает силу, которая так важна. Ноги держатся на пальцах за счет жесткости туфли, а не за счет собственной силы. Но среди взрослых профессиональных балерин встречаются поклонницы гейнеров. Например, Евгения Образцова и Светлана Захарова из Большого театра. Также балерины любят австралийские бложки, блок. У меня осталась только одна туфелька, потому что вторая стала единственным предметом обуви, которую моя собака в щенячестве решила попробовать. Так она никогда ни обувь не портила, ни мебель. Ну, австралийские. Как удержаться? В пуантах этого бренда танцуют Изабелла Бойлстон, Сара Лэмб, Мария Хорева. Востребованные и любимые многими артистками туфли делают британцы. Fried of London специализируется на индивидуальном пошиве, то есть они создают пуанты на заказ под ножку конкретной балерины, учитывая ее репертуар, текущую форму и другие параметры. Более того, за танцовщицей закреплен какой-то мастер. Это значит, что каждая пара проходит через одни и те же руки и качество стабильно. Во Fried танцевали Марго Фонтейн, Алессандра Ферри, Сильви Гиллем. Из нынешних звезд это Полина Симеонова, Марианелла Нуньес и Яна Соленко. Думаю, если вы внимательно посмотрели эту часть, то уже знаете ответ на вопрос, зачем нужно столько брендов. Разве пуанты не одинаковые? Вообще не одинаковые. Можете проверить, на сайте каждого производителя представлена огромная линейка моделей, различающихся шириной пятака и стакана, формой выреза, жесткостью стакана и стельки. Что уж говорить про бренды с разных континентов. Там элементарно разные материалы используются. Мастера, обученные в разных традициях, работают. Каждая девочка может подобрать туфли под свою физику, под особенности стопы и под репертуар, который танцует.
Именно поэтому создать универсальные и долгоиграющие пуанты пока ни у кого не получается. Пару лет назад в формате короткого ролика я рассказывала об экспериментальном проекте Act Point. Стелька печаталась на 3D принтере, пятка никак не закреплялась. Все внутренности туфельки оказались снаружи. Скептицизм был оправдан. В результате в этих туфлях никто не танцует. Даже девушки, принимавшие участие в рекламной кампании, в итоге на сцену выходят в абсолютно других пуантах. Это показательно, согласитесь. Кстати, на Западе помимо разных моделей туфли выпускают и в более широкой палитре цветов. Коллекции для темнокожих артисток впервые появились, вдумайтесь, только в 2017 году в США и в 2019 в Великобритании. До этого девочкам приходилось самостоятельно окрашивать каждую пару тональным кремом. Потому что в случаях, когда балерина танцует без трико с голыми ногами, светло-розовая туфелька как бы обрубает линию и смотрится чужеродно. Ноги кажутся более короткими. Поэтому, конечно, хорошо, что есть возможность подобрать подходящий цвет. Теперь о финансовой стороне. Во всем мире принята такая практика, что пуанты балеринам оплачивает театр. Раньше в том же Большом и Кировском, то есть Мариинском, существовали мастерские, где делали пуанты специально для труппы. Думаю, подобная экономическая модель была удобна и выгодна театрам. Но тогда технологии были проще и качество похуже в том смысле, что ожидать индивидуального подхода не приходилось. Неудивительно, что мастерские не смогли конкурировать с современными брендами. Театр закупает профессиональную обувь у разных производителей. Есть внутритеатральный список компаний, пуанты которых театр готов оплачивать. То есть, если вы сейчас, работая в Большом, захотите Fried of London, вам, скорее всего, предложат, закатать губу и выбрать что-то более доступное. Или оплачивать из своего кармана, что при объемах используемой обуви крайне затруднительно. Тут еще, наверное, стоит добавить, в школах, в академиях дети, а точнее родители, выбирают и покупают обувь сами. Но ученицы и танцуют на пальцах меньше, в основном на уроках классики и репертуара. Расход, конечно, меньше, чем в театре, но все равно дорого получается, это факт. Правы ли те, кто говорит, что современные балерины танцуют в страшнющих копытах или калошах? Мы вроде выяснили, что в данный момент доступен огромный модельный ряд, а раньше и выбора-то не было. Тогда почему балерины выбирают именно копыта? Насколько я понимаю, претензия к ширине стакана. Такие модели способствуют большей устойчивости и более равномерному распределению нагрузки. Кстати, про нагрузку. Артистки старшего поколения, например, Ирина Колпакова, Светлана Адырхаева, Наталья Макарова, в своих интервью нередко признавались, у них никогда не было настолько обширного репертуара и такого безумного графика. В советских, да и в западных театрах танцевали гораздо меньше. Посмотрите на афишу и составы того же Большого. Только-только они оттанцевали блок Байдерки, потом идет Пламя Парижа, сейчас Капелия, а на сцену-то выходят, по сути, одни и те же. Это невероятные физические нагрузки, которые и не снились балеринам 20 века. Это ни в коем случае не значит, что какое-то поколение хуже, какое-то лучше. Мы сейчас вообще не в оценочной парадигме говорим. Просто факт в том, что танцуют больше, тела другие, технические возможности другие. Нагрузки на ноги колоссальные. И в таких условиях туфли подбирают не по критерию понравиться случайной тете во втором ряду бельэтажа. Нет. В приоритете здоровье и долгая карьера. К счастью, молодые девочки сейчас очень осознанные, вдумчивые и прекрасно это понимают. Жалобы на то, что в наши дни якобы сильнее топают, скорее всего, относятся к той же проблеме. Танцовщицы выбирают пальцы пожестче, чтобы они посреди какого-нибудь ПДД на ней не развалились. Это особенно относится к балеринам с большим подъемом, сильной стопой, требующей ультражесткой конструкции туфель. Возможно, дело в этом, но скорее есть у меня такое осторожное подозрение. Проблема в том, что для определенной категории зрителей трава раньше была зеленее, небо голубее, а танцовщики лучше. Отсюда и придирки. Я не верю, что тогда не топали. Учитывая, во-первых, отсутствие профессионального покрытия, лежащего сейчас на каждой маломальски приличной сцене. А во-вторых, технологии изготовления пуантов, которые уступают современным. Красота в глазах смотрящего, а топот в ушах слушающего, видимо.
Про обшитые пятаки у меня было информативное видео в коротком формате с большим количеством иллюстративного материала. Повторяться, наверное, не имеет смысла, посмотрите, пожалуйста, его. Вообще рассказывать про подготовку туфель к работе не буду, таких видео море. При желании включайте любое, они, по правде говоря, все примерно одинаковые, потому что там особо ничего нового с туфлями не придумаешь. А я свой рассказ буду заканчивать. Надеюсь, что-то полезное и интересное вы из него узнали. Пожалуйста, не забудьте поставить этому видео лайк, написать комментарий и подписаться на канал, если еще этого не сделали. Большое спасибо за просмотр и до скорых встреч!